Здравствуйте, меня зовут Ивкин Игорь, живу я в Подмосковье, в Сохрино. Живем мы в частном доме. Нам понадобилось отопление. Случилось так, как случилось, поэтому рассматривали все варианты, и нам понравился вариант именно с печь-камины Гуща Лава Термо. Вот, обратились в компанию Камин-Дом, они нам просчитали все. Приехал специалист, посмотрел, что нам надо для установки, для проведения дымохода. Вот. Но на тот момент печи не было, нам предложили еще другие варианты, но мы в конце концов дождались. В ближайшее время привезли эту печь, установили. Бригада устанавливала дымоход и печь в такую погоду, что на улице просто врагу не пожелаешь, ветер, мороз. Вот. Но сделали быстро, даже быстрее, чем они сами ожидали. Вот. Мы довольны и постановкой вопроса, как вообще компания к этому относится, и как бригада работала. Вот. Сейчас попозже покажем, как выглядит дымоход с улицы. Вот. Мы, видите, все зверье, и мы теперь это место, где просто хочется находиться. Мало того, что здесь тепло, хотя тепло проходит и по всему дому. Дом у нас небольшой, не маленький. 2 этажа, хорошо утеплен, и буквально пару-тройку закладок хватает, чтобы дома стало тепло и больше не надо больше топить. Вот. Еще раз повторим, что рекомендуем компанию Камин-Дом. Вот. Как и все, что мы хотели, мы получили. Вот. Сейчас покажу, как выглядит на улице дымоход. Ну и надеюсь, что вам понравится. Вот на улице выходит дымоход. Здесь у нас крыша веранды. Вот доску, правда, я сам пилил, потому что решил, что так будет проще и удобнее. Я потом все равно здесь сам переделаю. Там сверху все сгерметизировано. Вот. Труба, горячая, но до нее можно дотронуться. Вот как это выглядит издалека. Вот высота, здесь метров 8-9. Вот. Дымок идет, но его почти...